подгоняйте, там 40 молодых парней, вы поймите, это там уже, я не знаю, сколько 200-х, сколько 300-х, они сами посчитать не могут. Полностью разбит, что нам еще теперь ждать? 398, ну где эта ленточка, мы даже там вниз опуститься не можем, живого сектора тоже ведет на обоз, все. Мы уже здесь скальпельщики, где помощь, срочно помощь нужна. Еще 10-15 минут сидим. Мы и так все пинаем, спецпечной ленточки нет. Мы получили данные, что это 5-й контроль. 800, вот тут вернувки, ну направьте, пусть они ниже спустятся, направьте их к нам. Они мимо нас проходят, мимо нас, 200-300 метров. Стой, он договорил мне, они прекрасно тебя слышат, понимаешь? Прекрасно тебя слышат. Дайте их позову, я буду с ними разговаривать. Тоже так, как со мной. Они все слышат. И все тут думают, они так скажут. Вертушки, лава, ты тоже вперед, да кого вы черта рвётся? Если вы своих мужиков спасти не можете, вы что, боитесь ниже опуститься, что ли? Вы мать вашу засунули, что ли? Да слушай, я стрелял в свою сторону, стрелял из минометов. Я разрывы видел, подкорректировал. Метеор, буря 302 на связь. Не надо ничего, помощь нам дайте, помощь, вывести 300-200 и нам выехать оттуда. Сейчас еще 10-15 минут, нас здесь полностью всех покроют. Корректировать, это мне нужно выходить на помест. Я даже поднять головы не могу поднять головы, тут с 4 сторон долбят, с 4 сторон. Так что ничего не надо, надо ленточку срочно оттуда забирать. Ну что, ленточку подбили, не надо вещать. А подкорректировал огонь, минометы, готовы на прием. Ленточку подбили. Вы не бойтесь, сейчас под приколом темноты захватите пару технических земель. Объявите, что вы приходим находиться в доме. Вот такой вариант последний предлагается. Понял прием. Понял вас, понял. Людям, которые здесь в этом районе находятся, им похуй, тишины, мы им главное. Они на это не пойдут на это. Как вы меня поняли, прием? Стой, ты успокойся, я понимаю твое состояние. Я сам в таком состоянии, все выкидываю. Ты, пожалуйста, успокойся. Вот прикрытием темноты можно донести не так много. Ползком где-нибудь, перебежками, маленькие группы прикрывают друг друга. 5 человек ползет, 5 стреляет. У нас 2 300, 1 200. 13 всего осталось. Нас осталось мало. Плюс у нас еще вооружение с тобой, вооружение. Что предлагаешь? Мне некого еще позвать. Сейчас понял прием. Ну все, мы будем решать сами, спасибо вам за помощь. Алик, давай, может быть, как-нибудь, пока не поздно, отведите ребят, Алик, не делайте это, не надо. Вы в любом случае, Алик, пойми, и ты погибнешь, и я погибну. Что с этого толку будет? Сам правильно пойми, кто от этого выиграет? Мы же от этого с тобой не выиграем, понимаешь? Если бы я тебя увидел, понимаешь, что ты отлично, уже я тебя сидеть не буду, так же, как и ты, понимаешь? Лучше, что тебя срочно приедет. Отводи ребят, не надо. Пожалей их матерей, пожалей их самих. Отводи ребят, дай команду. Давай такие команды. Алик, ну ты правильно пойми. Я, например, тебе просто от сердца, да, и чисто желаю, чтобы ты живой, конечно, остался, но уйди лучше. А я такого выбора не имею. У меня есть приказ, и я его выполню в любом случае. Я 10-й, нахожусь в Боксеоле. Я не танков, блядь.